В Одесской таможни новая начальница Юлия Марушевская. Моя мета за четыре месяца – створить зону прозорого мытного контроля. Она, как и все, обещает побороть коррупцию и провести на таможне глобальные реформы. Спрощение процедур и также спрощение законодательства мы ставим себе как одно из заданий. Во-первых, она очень компетентная, умна. Во-вторых, там мы идем с целой группой. Естественно, опыта в таможенном деле у девушки никакого. На вопрос общества, почему именно она и за какие такие заслуги, губернатор Одесской области отвечает железными аргументами, потому что умная и красивая. Руководит таможни Юлия Марушевская вот уже месяц. Секретные материалы решили выяснить, насколько эта умная красавица смогла вникнуть в нюансы своей новой работы. Задаем главе таможни элементарный вопрос. Какой объем э, груза в тоннах mm -hmm. в контейнерах проходит через Одесский порт? Я не могу сказать в тоннах, сколько проходит вантажей через Одесский порт. Но... Ну контейнерах, я думаю, что у вас... сейчас очень изменились цифры. Я Но получить ответ нам так и не удалось. Все-таки какие у нас примерные цифры? Интересно. И почему они изменились? Вы говорите, сейчас ситуация. Почему? О, так, я вам могу сказать... Могу сказать только количество, в принципе, надходжень. давайте. Изменились... Не порівняно з вереснем, на, наші цифри не змінились, вони навіть зросли. Тобто ми на 0,2% піднялися. Як конкретно буде мінятися таможня, Нова начальниця пока не знає про реформи. говорить общими фразами, похожими на політичні лозунги. Моїм завданням є змінити систему. Є створити такі правила гри, які будуть комфортні для бізнесу і для тих людей, які хочуть працювати чесно. Во-первых, она очень компетентная, умна. Но, во-вторых, там мы идем с целой группой. Кто конкретно будет помогать юной девушке проводить реформы, она пока тоже не знает, но полностью доверяет своей молодой команде. Потому что это такой, из Грузии. Немного подумав, новая начальница все-таки вспоминает одного члена своей команды. Ну, пару фамилий назовите. Боже, <связь> зараз, как сама она призвучит? Да, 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 Ревонис Семен. Будем моим заступником с наступного тижня. Но почему же Юлия не упомянула о своем главном помощнике Георгии Хакаи? Неужели до сих пор не может выучить эту сложную грузинскую фамилию? Я еще все призыща не вышла. Георгий Цхакая, соратник Саакашвили, главный таможенник Грузии времен президентства МИХО. Теперь он зам главы Одесской таможни. Неужели его руками Саакашвили собирается контролировать денежные потоки в Одессе? Возможно, чтобы избежать именно таких неудобных вопросов, Марушевская не назвала фамилию именитого зама на своей, так сказать, презентационной пресс-конференции. Кроме того, Юлия Леонидовна почему-то забыла о своих замах, которые уже давно в системе и знают, как она работает. У нее два зама есть. Это та госпожа Арефьева, о которой пишут, что она взяла взятку, там, 50 тысяч долларов, которая сейчас, по моей информации, находится на больничном. И господин Иваненко. Он зам начальника таможни по контрабанде. Это все люди, аффилированные с фамилией такой, как Романенко, то есть с системой Калетника. Интересно, почему госпожа Арефьева, уличенная в коррупции, все еще не уволена? Я її ще жодного разу не бачила. На роботу вона не з'являється. І ну я знаю, що зараз ведуться якісь справи щодо того, що про щодо щодо цього корупційного випадку, про який ви згадали. Я з нею не співпрацюю, і для людей з корупційним минулим місця в нашій команді немає. З команди з горем пополам розібрались. Но вопрос реформ і конкретних змінень остається відкритим. Через Одесский порт проходит 60 тонн грузов ежедневно. Ежемесячно одесская таможня приносит госбюджеты более 1 миллиарда гривен. Еще столько же, поговаривают, оседают в карманах таможенников, портовиков и высокопоставленных чиновников. Так как через Одессу, кроме официального груза, идут сотни тонн контрабанды, тем самым превращая таможню в бездонную золотую кормушку. Если 10 лет назад еще побудительным толчком коррупции был бизнесмен, то сейчас резко ситуация поменялась, произошел как бы генезис вообще, коррупции и побудительным толчком коррупции уже является государственный чиновник. За последние полтора года здесь сменилось 13 начальников. За день до окончания открытого конкурса на место главы Одесской таможни в нем внезапно появилась победительница, которую представил сам президент. часом будет своего И она вам, эта молодая, красивая, Дуже активная и эффективная Жиночка. Дуже доброе ведомо. 26-летняя активистка Майдана, которую губернатор нашел, как он говорит, в Ютубе И тут же сделал своим замом, как и предполагалось, стремительно взлетела вверх по карьерной лестнице. Работала ли Юлия в сфере таможни? Нет. Свою работу на новом посту она начала с изучения терминов. Не запрещу, что я с утра до ночи разбираюсь, я вивчаю, там все термины, там с... ориентуюсь там в том, что корреспондентам бежит войсенька на самом том, все эти особенности оформления, митой, вартости, я это чай А проблем на одесской таможник хоть отбавляй. У нас э, слишком много точек контроля при пересечении груза в порту. То есть у нас контроль таможенный начинается на борту судна, потом он продолжается при разрешении на отгрузке контейнера с контейнерного терминала на машину, потом он продолжается при пропуске этой машины уже во внутреннюю таможню, и во внутренней таможне он происходит еще раз. Нынешняя электронная система оформления далека от идеала. Проблема в том, что вся старая таможенная система, она, в общем-то, готова для того, чтобы работать только в электронной виде. Она готова. Но даже в программах, во многих, в которых работают таможники, сделаны специальные такие э, жучки, которые позволяют таможнику, э, например, задержать прием бытового документа. Здесь никому не выгодно, чтобы весь процесс оформления проходил автоматически, без сотрудников таможни. Вся соль в коррупции это тогда, когда есть прямой контакт кого-то с кем-то. Когда ты контактируешь с системой, ну нельзя компьютеру дать денег. Здесь продолжают работать старые всем известные коррупционные схемы: это занижение весовых характеристик груза, подмена номенклатуры грузов и э, занижение стоимости груза. Вот эти три составляющие сейчас сейчас функционирует, к сожалению, продолжает функционировать. И приход новой команды пока еще ничего не изменил. Как только назначили Марушевскую, 2-3 дня, где-то 4 дня все утихло. Перед этим был большой вывоз грузов на терминалы, на внутреннюю таможню. Потом все приутихло, а сейчас это все продолжает возобновляться с новой силой. Не меньшая проблема – низкая заработная плата сотрудников таможни, которые за многие годы привыкли зарабатывать в разы больше на взятках. Пока не будет решена проблема государственная об уплате труда госслужащих, они честно, просто физически не могут работать. В команде Марушевской об этой проблеме знают. Но конкретного решения у них, как и в других вопросах, пока нет. Я возраст сейчас конкретный зарплатный назову. Інтересно, знает ли начальниця одесской таможни, Сколько сама будуть зарабатувати? Моя зарплата десь я я, я бачила її в штатному розкладі. Зараз вам скажу близько трьох тисяч гривень. А как ви будете за ній жити? Це неможливо. Я, я вважаю, що неможливо вижити за три тисячі гривень в Одесі, коли оренда житла коштує п'ять-шість тисяч гривень. Из официального запроса мы узнали, что зарплата Юлии 3073 гривны. Неужели человек, через которого ежедневно проходит миллионы гривен? способен честно работать за 3073 гривны. Какой должна стать э, зарплата начальника таможни? Но ну, вот, чтобы... Потому что э, вы как бы берете на себя большую ответственность mm -hmm. и большой объем работы. Ну так, уявите, что там, если я говорю, что Одесская мытность это 10% державного бюджета, это миллиардные отходжения. И фактически люди, которые принимают решения по этим миллиардным отходжениям, они отримуют там э, несколько тысяч гривен. Так на что же собралась жить Юлия Марушевская? Слава Богу, мне помогает родина. И, ну, я понимаю, я, я что сейчас зараз... Державная служба, це волонтерство. У Марушевской действительно нет ни машины, ни квартиры, ни бизнеса. А на работу она ездит, как утверждают на таможни. На чем придется приезжает и без помощники? Помощник там есть в нее, нет. советник там или как его сказать, я держусь. Последнее время Марушевская появляется на вот этой шкоде, которая якобы является служебной машиной таможни. Не разобравшись во всех нюансах таможенного дела и даже не выучив поименно людей, из своей команды Марушевская с первых дней начала свои реформы. 30 октября девушка подписала свое первое распоряжение об определении форм контроля при таможенном оформлении. По ее словам, теперь товары из 30 стран будут растамаживать по цене, указанной в договоре. То, -то теперь, если бизнес сотрудничает с этими странами и имеет прямый... Рахунок, прямий договір з цією країною, країною виробником. Наші митні пости, наші колеги не мають права затримувати цей вантаж і доглядати його зайвий раз. І не мають права притягувати э, ціни за вуха, а йти треба тільки за тими цінами, які вказані в контракті. Це якоби піде на благо бізнесу. Ну одеський бізнесмен Вадим Чорний утверджує, що ефект буде обратний. Так называемая реформа лишь способствует увеличению контрабанды. Команды реформаторов, они предлагают на самом деле изящную схему белой контрабанды. Вместо того, чтобы изменять э, э, коды груза, вместо того, чтобы изменять вес, вместо того, чтобы тащить грузы на другие таможни, они предлагают растомаживать по инвойсным ценам вместо индикатива. Судя по этому назначению, реформировать таможню по-настоящему никто не собирается. Старые замы остаются на местах для того, чтобы обкатанные схемы работали, как и прежде. Но наполняли уже новые карманы.